Друзі, привіт! Михайл Валентіновича сьогодні свято. Він виїхав. Сьогодні Наталя Вікторовна йому дозволила їздити тепер трохи на Великові, щоб е ЧСС було 80 оборотів у минуту. Максимально 60-80. Я е хотів е переконати на 100, вона каже, ніяких 100. Ти що? У тебе був суперенфаркт, який 100, ти що? Тебе, в я скажи, дякую, что я тебе позволяю зараз ездить. А лишь я езжу на Читерском. Вот Валик сегодня приехал. Никита у нас постоянно. Вася тоже молодец. Без шлемов. Ходит, как, как лошара, в тему, меня, блин. В колхозном э, одеянии. Я ему говорю, одевайся, как велоформа должна быть. Ты ж Занимайся велоспортом, а не колхозным каким-то. Кол Колхоспортом. Вот, у него все в рюкзаке. Ну хорошо, что в рюкзаке хуй. Вот, вот, я на таком своем читерском этом, кстати, продаю, если кому надо, продам, блин, прям сейчас. И... Криптовалюту принимаю. Так, что там дальше у нас? Э, кстати, Санька, я... Санька поздравлял с приобретением нового велосипеда. Это ли он? Это как бы нормальный Китай, но он будет ездить и не будет ломаться. Как того, вот вы покупаете где-то у каких-то арабесов там непонятно где всякие дрова, которые одноразовые. О, в эпицентре, в эпицентре. Вот. Саня тоже у нас отличился только что. Делал трюки тут. И, короче говоря, моменту море и коленка третий раз. У нее третий раз заживает коленка, да, Саня? Что ты пожелаешь нашим зрителям? Чтобы ходила на тренировку. Ну, и чтоб а под ноги и не сбывала коленки Так же? Да. Все, Санька О, да речи, слухай, а ну идите сюда Держите рюкзак И у Сани у нашего Было день рождения День рождения И Михаил Валентинович ему Приготовил подарок Приготовил подарок А этот подарок будет Перчатки Джардана. Это итальянские перчатки. Крути, Саня. Тримай, давай, летай. Будешь настоящим велогонщиком итальянским. Да. Так. Что еще хочу пока? Еще у нас из новостей. Вот только приехал на велобазу к нам. На велобазу Стадион Авангард. Вот. У нас тут все под охраной, все хорошо. Благодаря Виктору Николаевичу. Вот. А Вася пробился, короче говоря, капец. И он мне говорит, что, говорит, ты, Михаил Антонович, не снимайте, потому что папа сейчас увидит, капец, меня он порвет, он мне оторвет голову за того, что я уже второй раз пробиваюсь. Я говорю, Вася, пусть папа мне позвонит, потому что это так бывает в жизни. Я говорю, ты же ездишь не на металлических колесах, у тебя там э, на минуточку резина. Сейчас поедем. У нас тут все налажено. Все под контролем, схемы, все. Сейчас поедем в тату-байк до, до, нашего, до нашего уважаемого Эдика. Вот тут рядом на Досторе. И все отремонтируем. Так что приходите. Лето началось. Ухилянты всех берем. Да, и берем и у хелянхов, и викингов берем, и всех. И на реабилитацию, вот как я после инфаркта острова обширного, берем всех. Я всех научу ездить на велике и, и здоровье поправим. Все. Физкульт-привет. Всем пока.